Добрый день. Начинаем обзор нашего выставочного зала компании Nunna Uni, в котором представлены наши наиболее интересные и популярные модели каминных печей, выполненных из натурального теплонакопительного камня талькомагнезит. Все наши печи обладают уникальной способностью аккумулировать тепло и в течение долгого периода времени отдавать его в помещение в вашем загородном доме или на даче. На данный момент у нас представлено порядка 10 различных моделей каминных печей. Я стою сейчас рядом с одной из наших современных дизайнерских моделей. Это модель Color, версия Rondo. Эта каминная печь выполнена в современном дизайне, предназначена для отопления помещений площадью примерно 80-100 квадратных метров. Интересный дизайн. Топка выполнена полностью из натурального камня талькомагнезит. Печь очень быстро нагревается. В течение часа примерно печь выходит на свой рабочий режим. Внешне эта печь будет нагреваться примерно до 60-70 градусов. Аккумулирует тепло. Вот в данном изделии в верхней части находится основной теплонакопительный блок. Выполнен так же, как я сказал, из натурального, самого лучшего по качеству талькомагнезита. Этот блок накапливает тепло для того, чтобы отдавать его в помещение в течение последующих не менее 15 часов. Большие преимущества этой каминной печи в том, что ее можно устанавливать в доме без специального фундамента. Вес этой печи около 800 килограмм. То есть для установки этой печи потребуется просто небольшое усиление текущего пола. Там это может быть у вас либо усиленные лаги, либо стяжка, на которой можно будет уже устанавливать эту каминную печь. Дымоход, как вы видите, расположен сверху. Он может выходить непосредственно из верхней части печи и уходить через потолок наверх. Либо предусмотрена также возможность подключения дымохода сверху сзади. То есть вы не будете видеть непосредственно трубу, дымоход будет уходить уже в заднюю часть печи, в верхней ее части, и уходить в стену. То есть и такой вариант возможен. Покажу вам, как устроена эта печь внутри. Дверца открывается. Дверца обязательно с доводчиком, то есть для того, чтобы она прикрывалась автоматически при докладывании дров. У нее предусмотрена возможность прикрывания этой двери с помощью пружины. Регулировка подачи воздуха обязательно. При растопке мы ее открываем. При, соответственно, дальнейшей протопке мы прикрываем уже поддувало, и у вас подача воздуха осуществляется только сбоку или сзади. То есть дрова начинают гореть при более высокой температуре. Здесь обязательно осуществляется подача воздуха на стекло для обдува этого стекла. Таким образом, простая, но очень современная конструкция каминной печи позволяет моментально фактически поднять температуру в доме, либо отапливать дом с регулярностью раз в сутки, площадью, как я уже сказал, от 80 до 100 квадратных метров. Можно меньше, можно больше, но предназначена именно для небольших, относительно небольших домов, либо первых этажей или вторых даже этажей в достаточно большом крупном доме для отопления. Так что выбирайте. Очень интересное, хорошее изделие. Спасибо.